Квартира была отличная. Большая квадратная комната, огромная кухня, пусть и совмещенный санузел, но со свежим ремонтом, балкон с видом на парк. И при этом они вполне могли ее себе позволить. Пусть родители помогли с деньгами, но они отдадут. Обязательно. «Признайся, дорогой, тут кто-то умер?» В шутку спросила Рита и сделала свирепое лицо. Ответа она не ожидала, придирчиво изучая кухонные шкафы. Кажется, их можно было пока не менять. Вполне в ее вкусе. Ну надо же, какое совпадение. Семейная жизнь началась гладко, стоило только пальцы скрестить, чтобы не сглазить. Валера замялся. Он был уже пожилой, жил один, дети в другом городе. Промямлил он наконец. Но ничего такого. Дочь звонила ежедневно и сразу приехала, едва он не взял трубку. Просто мирно умер во сне. Сердце остановилось. Рита вздохнула. Настроение немного испортилось, но она волевым усилием подняла его до прежнего уровня, напомнив про шкаф-купе в коридоре. За него даже не пришлось доплачивать. Роскошный шкаф. Не то, что весь ее гардероб вместится. Да она там даже жить может. Только не станет, конечно. «Не на все вопросы стоит отвечать, милый», скрашивая свой прохладный тон улыбкой, ответила она. «Я пошутила, просто квартира сильно дешевле других похожих вариантов. А тут и дом еще совсем не старый. Сколько ему? Лет 20? И внутри ремонт, и подъезд. Ты ведь видел, какой чистый подъезд? Вот и я думала, что должен быть какой-то подвох. Вроде соседей-дебоширов или ржавых труб». «А, ты об этом!» Валера улыбнулся и чмокнул женщину в морщинку на лбу. «Не хмурься, а то так и останется, а ты у меня такая красивая. Я только сейчас понял, о чем ты говоришь. Да, есть небольшая проблема, но не с квартирой, а с домом. Сама найдешь?» Он смотрел так выжидающе, что Рите оставалось только включиться в игру. Она высунулась на балкон и потянула носом воздух. Нет, никаких кошмарных запахов вроде их прежнего жилья, когда по весне от реки тянуло гнилью. Постучала по стенам. Крепкие. Посмотрела на них сбоку и ровные. «Сдаюсь!» Наконец признала она. «Ну ты чего?» Валера даже расстроился, но ненадолго. «Прислушайся!» И замолчал. Рита молчала тоже и теперь понять не могла, как не заметила этого сразу. Или просто так увлеклась разглядыванием квартиры. Или дело в том, что этот стук совсем не громкий? Едва громче тиканье часов с кукушкой, которые висели на стене бабушкиной квартиры. Сначала они казались маленькой Рите просто оглушительными, но потом она привыкла и уже понять не могла, как это раньше ей мешало. Так было и здесь. Негромкий и глухой стук повторялся в одном и том же ритме. Стук, стук-стук, стук по стук, стук. «Теперь я не смогу от этого отвлечься!» Расстроилась Рита и закрыла шкаф. «Зачем ты мне это показал?» «Скоро снова сможешь!» Успокоил ее муж. «Просто не думай об этом!» Не думать у Риты получалось плохо. Она большую часть дня проводила дома, приводя квартиру в порядок, и этот стук действовал ей на нервы. «А если это трубы?» – предположила Рита спустя пару дней. «Сомневаюсь». Валера пожал плечами. «Да и какая разница? Дом же от этого не развалится, верно?» «Надеюсь». Вот теперь Рите стало страшно. С такой точки зрения она эти звуки не рассматривала. А мнительность или нет, лучше проверить, чем потом горевать рядом с обрушившимся домом. И это в лучшем случае. Богатое воображение живо нарисовало перед ней картину щебней и кирпичей, из-под которых торчит лишь изящная кисть. Рита посмотрела на свои руки и машинально подумала, что неплохо бы освежить маникюр. Впрочем, мысли немедленно вернулись к их новой квартире. Она открыла ноутбук и вбила в поисковую строку «ритмичный стук в доме». А потом «слышен стук в новом доме. Почему?». Скоро у нее была масса ответов, которые пугали еще больше.
Чтобы сузить запрос, она открыла документы на квартиру и вбила в поисковик еще и год строительства дома и его тип. Большая часть ссылок уводила в никуда, но на третьей странице ей улыбнулась удача. Она нашла сайт микрорайона, где был огромный архив новостей по ходу строительства новых домов. Форум тех, кто купил квартиры и ждет окончания строительства. «Дорогая, ты идешь? Мы опоздаем!» Валера озабоченно посмотрел на часы. «Магазин скоро закроется, и если ты все еще хочешь купить те крючки на кухню...» «Уже иду!» Откликнулась Рита. Она добавила страничку в закладке и накинула пальто. Последующие дни были плотно заняты расстановкой мебели и безделушек. А когда привезли новую плиту, Рита вовсе забыла про свои страхи и про стук. Стучит и стучит. Негромко, еле слышно. Дом стоит давно, ни трещин, ни жалоб соседей. Правда, немного ее это все-таки беспокоило. Не иначе, как поэтому она заметила, что иногда стук прекращается. Ненадолго, на минуту или две. В одно и то же время. И только с 16 числа каждого месяца. «Как думаешь, что это значит?» Спросила она у Валеры, дождавшись выходных. В то же самое время стук прекратился. 16 марта. Очень удачно. «Сомневаюсь». Валера прислушался. Стук начался снова. «Смотри, никакой разницы!» Ему удалось ее успокоить. Обозвав себя паникершей, Рита позволила себе полностью заняться домом и не думать больше о всяких глупостях. Тем неожиданнее для нее оказалась эта встреча. Задумавшись об отчете, который требовалось срочно сдать до конца недели, Рита шла на кухню, когда нос к носу столкнулась с мужчиной. Мужчина был совершенно обычный, на вид лет 40, с седыми висками, выглядывающий из-под каски, мясистым носом с приплющенным кончиком, обвисшими бульдожьими щеками и недовольно поджатыми тонкими губами. Его маленькие глубоко посаженные глаза угрюмо поблескивали из-под кустистых бровей. Таких работяг Рита видела каждый день в метро или на улице. Правда, обычно они были без касок, но это было единственное различие. «Здрасте!» – растерянно произнесла Рита и только сейчас испугалась. Она бросила взгляд на дверь. Неужели Валера не закрыл, когда уходил на работу, и в квартиру вошел этот... Рита затруднялась как-то описать незваного гостя, но это делать и не пришлось. Молча оглядев ее с ног до головы, незнакомец еще сильнее поджал губы и прошел сквозь стену. Рита на всякий случай заглянула в комнату. С другой стороны никто не вышел. Сообразив, что именно проверяет, Рита упала на диван и истерически рассмеялась. Смех перешел в слезы, и Рита судорожно сжимала телефон в руках. Номер Валеры никак не отвечал. Выскочила из квартиры. Со второго раза, закрыв дверь, она почти бегом спустилась по лестнице и бросилась на улицу. Только здесь ей полегчало. И в то же самое время она поняла, что одета совсем не по погоде. Хорошо еще сумочку с документами и деньгами машинально схватила в прихожей, так что ждала мужа с работы Рита в кафе в доме напротив. Хорошо еще, что он наконец взял трубку и, выслушав ее сбивчивые объяснения, пообещал приехать как можно скорее. Рита успела выпить 3 чашки кофе и придумать десяток дрянных шуток вроде «Поздравляю, мы купили шотландский замок с привидениями». До «Приходи, тут бывший жилец». Спрашивал, куда его туалетный ёршик дели. Впрочем, чем ближе был вечер и больше темнело на улице, тем меньше Рите хотелось шутить. А когда пришел Валера, и они вместе вернулись домой, она вовсе включила свет везде, не исключая коридоры и ванную комнату. Просто на всякий случай. Проходя в квартиру, Рита первым делом вооружилась столовым ножом и осторожно обошла комнату и коридор. Умом она понимала, что не может навредить существу, проходящему сквозь стены, но с ножом ей было спокойнее. Чего не скажешь о Валере, которого жена с ножом и безумным взглядом изрядно напугала. «Рита, ты толком не объяснила, что случилось?» произнес он, стоя у двери и наблюдая за ее странными метаниями. «Ты веришь в привидений?» Вместо ответа спросила она.
Валера медленно огляделся, но потом также медленно закрыл за собой дверь и осторожно принюхался. Но это не прошло незамеченным. «Серьезно?» Взъярилась Рита, которая не доставала объекта для своего раздражения, и она с наслаждением выплеснула его на мужа. «Я пью 1-2 бокала вина по праздникам, между прочим, с тобой, и ты первым делом проверяешь, не белочка ли у меня, так?» «Я ничего такого не подумал, скорее решил, что протек газ на кухне». Попытался вывернуться Валера, не сводя взгляда с поблескивающего под светом лампы лезвия. «От газа тоже может всякое привидеться». «У нас электрическая плита!» Рявкнула Рита. Теперь, когда муж был дома, такой надежный и родной, страх исчез. А вот раздражение, накопившееся за время ожидания, нет. Они поругались впервые с переезда. Конечно, они ругались и до этого, но никогда это не было вот настолько обидно. «Я не обманываю!» Рита расплакалась, стало немного легче. «Это правда был какой-то мужчина в каске, суровый такой, ты не представляешь, как я испугалась!» «Да, я верю тебе!» Теперь растерялся Валера, уже приготовившийся ссориться до ночи, и теперь неуклюже пытавшийся приобнять жену, чтобы утешить. Зря она сразу не разревелась. «Просто я даже в детском садике в бабайку не верил, а тут целый призрак, и сквозь стену проходит!» «В кого?» Слезы сами собой высохли. В теплых руках мужа Рита чувствовала себя лучше, чем со всеми включенными лампочками. Теперь ей самой начало казаться, что никакого мужчину в каске она не видела. Может, задремала за отчетом, а потом приняла за реальность. Такое иногда случалось с ее знакомыми. Лучшая подруга Ирочка с парнем рассталась, когда ей приснилось, что он ей изменил. Но нож Рита все равно положила рядом с постелью, просто на всякий случай. Спала Рита беспокойно, но с утра на работе начались серьезные проблемы. Потом с гриппом слег муж, и вскоре она уже почти не вспоминала инцидент, который заставил ее так понервничать. Мало ли что могло привидеться в новой квартире. Она была сонная и, может, впрямь заснула. А под постоянный стук сны могут казаться ярче, словно и впрямь происходили в реальности. Дар убеждения у Риты был сильный, и она практически сумела выкинуть эту историю из головы. Наверное, так оставалось бы и дальше, если бы не дурацкое совпадение, случившееся месяц спустя. В то же самое время, в которое она месяц раньше шла за бутербродами, ее приспичило в туалет. За временем она не следила, просто отметила, когда мыла руки, что раздражающий стук стих. А когда открыла дверь, нос к носу столкнулась с призраком. Он выглядел точно так же, как месяцем раньше, и также недобро поглядывал на нее. В результате, вконец растерявшаяся Рита машинально поправила халатик, мало ли, вдруг задрался, и только после этого завизжала. Призрак продолжал молча смотреть на нее, и Рита бросилась обратно в ванную комнату, и дверь заперла на задвижку. Лишь спустя 20 минут она осмелилась выглянуть. Призрака не было видно, но Рита все равно предпочла дождаться мужа в ванной комнате, просто на всякий случай. «Если хочешь, можем переехать», – предложил Валера, выслушав сбивчивый рассказ супруги. Правда, уверенности в его голосе не было. Да, оно и понятно, они только-только въехали в квартиру и начали обживаться. И снова найти такое же хорошее жилье за такие деньги им вряд ли удастся. Они и эту искали довольно долго. Валере пришлось напрягать друзей, чтобы посмотреть все варианты, иначе хорошие исчезали быстро. Так что Рита лишь кивнула, давая понять, что оценила жест, и ответила. «Не стоит, он, как мне кажется, безобидный совсем. Просто это странно, понимаешь?» «Еще как!» – уверил ее муж и запустил пятерню в короткие волосы. Задумался. «Говоришь, на том же самом месте появился?» «Ну, примерно», – неуверенно произнесла Рита. Она двинулась в коридор, всем своим видом давая понять, что это плевое дело. Снова оказаться там, где она видела призрака. Не стоит и думать об этом. «Вот тут».
Валера внимательно изучил пятачок пространства, едва ли не уткнулся носом в пол и стену, но ничего необычного не нашел. Понимаешь, что смущает меня? Он потер подбородок и снова коснулся стены, словно в ней могла оказаться фальшивая дверь. Теперь Рита была бы рада узнать, что в доме есть потайная дверь, и она дважды столкнулась с неизвестным сумасшедшим, прячущимся в их квартире. Это казалось менее жутким, чем призрак. Старикан, что жил в этой квартире, умер тихо во сне в своей постели. Она стояла там, где наш диван, и логичнее было бы, если это он, чтобы появлялся он в комнате. Рита представила появление незнакомого мужчины прямо на их спальном месте, и ее передернуло. Если он появляется каждый день и не игнорирует выходные, то завтра я его выслежу, обещаю. Наконец решился Валера. Не переживай, вместе мы разберемся, что за ерунда творится. Рита вздохнула. Она не знала, от чего боится больше. Что Валера никого не увидит и получится, что она просто сходит с ума, или наоборот. В глубине души она надеялась, что мужчина просто забудет о своей идее, и вместо выслеживания призрака, да это же звучит странно, они пойдут гулять или в кино. А призрак, пока он не появляется в комнате, все же нормально, так? Коридор она будет проходить быстро и смотреть себе под ноги, а не по сторонам. Привыкла же к постоянному стуку, и к этому привыкнет. Однако Валера не забыл. С утра он тщательно подготовился, вынес в коридор стул, собрал целую тарелку бутербродов и печенья, а рядом на стол поставил большую кружку чая. Чай ему Рита доливала трижды, а потом взбунтовалась. Он просил ее посидеть на своем месте, пока он отходит в туалет. А она боялась, и даже эта ссора была напрасной. Призрак не появился. Рита собиралась было с облегчением, которого даже не ожидала, смириться с тем, что, похоже, сходит с ума, но Валера ей не позволил. «А что, если он приходит в конкретные дни и только в них?» – предположил он. «Ты сама говорила, что в прошлый раз видела его месяц назад. Ровно месяц или примерно?» Рита задумалась. «Я готовила отчет», – медленно проговорила она. «Сдать должна была в пятницу. Торопилась, значит, это была среда». Она шевелила губами, вспоминая дату, и, наконец, выдохнула. «Ты прав». И почему ее это совсем не радовало, даже наоборот. «Это было 16-е. Вот видишь». Валера погладил ее по плечу. «Я возьму отгул на следующее 16-е и проверим. Даже если мы ошибаемся, я не оставлю в этот день тебя одну». В этот раз забыть про призрака Рите не удавалось ни на минуту. Она даже ночью старалась проходить через коридор едва ли не на ощупь и как можно быстрее. Что уж говорить об остальном времени. Она ждала 16-го и боялась его. Ходила на работу и даже просила дать ей полную ставку, но хитрость не прошла. И Рита постаралась забыть о своей неудачной попытке пропустить 16-е, сославшись на работу. И только оптимизм мужа удерживал ее от того, чтобы уехать к маме. Только на 16-е, и все. Она давно не видела маму. Валера же готовился к очередному бдению с рвением человека, не верившего в призраков, но желающего доказать жене, что он верит в нее. Снова были нарезаны бутерброды, чашку с чаем заменил термос. Рита все еще была недовольна и из кухни старалась не выходить. Только дверь оставила открытой. «Мне и отсюда будет видно», – убедительно произнесла она и медленно поставила вариться бульон. Суп – это надолго, и можно не заметить, как тянется время. А там, пока пообедают, она помоет посуду, подметет, протрет полки. Вот и день закончился. И они просто примут как данность, что она переутомилась и придумала не весь что. Отдохнет. Может, попьет таблетки. Раз такое случается, то и таблетки должны от этого придумать. И все. Не вышло. Они как-то раз спорили о том, есть ли смысл есть суп в коридоре, или все-таки Валерия оставит свой пост и поесть на кухне, когда стук прекратился. И в то же мгновение прямо у стены в ванную появился призрак. Он выглядел точь-в-точь, как предыдущие 2 раза, но теперь Рита была напугана куда меньше.
благодаря присутствию мужа, и смогла убедиться, что призрак не просто проходит коридор наискосок, он и впрямь их обоих видит. Его недобрые глазки сначала глянули на нее, а потом на Валеру. Призрак недовольно пожевал губами и вошел в стену, прямо через обои в мелкий голубоватый цветочек. Это Риту особенно подкосило. Разумеется, Валера, как и она ранее, бросился в комнату проверить. «Это реальный призрак!» Валера прервал молчание только после того, как они почти доели суп. Странный это был обед. После исчезновения призрака они молча прошли на кухню, молча налили себе полные тарелки и сели. Говорить не хотелось обоим. «А ты думал, я выдумываю? Рита отодвинула тарелку. Или сошла с ума? Я бы предпочла сойти с ума». Хотела добавить она, но не смогла. Вместо этого уткнулась в тарелку и взяла еще кусок хлеба. «Дело не в этом», — отмахнулся Валера. «но он совершенно реальный, и знаешь, расстрою тебя или нет, не знаю. Это не наш старикан». «В каком смысле?» Рита не сразу поняла, о чем говорит муж, и ей показалось, что он подразумевает, что это чей-то чужой призрак, нечаянно попутавший квартиры. Она уже просто не знала, что ей думать. «Бывший хозяин квартиры», — пояснил Валера. «Когда я смотрел ее первый раз, здесь еще были некоторые его вещи, и его внучка показала их совместную фотографию. Понятия не имею, зачем. Вот я и запомнил. Старикан выглядел совсем не так, да и строителем он не был. Какой-то книжный червь из Академии искусств, что-то вроде того». «Тогда кто это?» Рита махнула рукой. «Нет, мне не интересно, как от него избавиться?» «Не знаю». Валера встал из-за стола, вышел в коридор и снова посмотрел на место, где исчез призрак. «А надо ли избавляться? Вреда он вроде никакого не приносит». Его голос глухо раздался в кухне, и Рита поспешила выйти за ним, чтобы видеть, стоять рядом. «Не знаю». Она кривила душой. Нет, не в том, что ее пугает призрак, а в том, что ей совсем не интересно, кто это. Ей было интересно. Правда, признаться себе в этом она смогла не скоро. Лишь через месяц, воспользовавшись тем, что муж снова сел караулить призрака, но уже куда позже, он рассчитывал увидеть его в то же самое время, она пошла знакомиться с соседями. На их лестничной площадке было 4 квартиры. И вот старушка из квартиры напротив уже не раз поглядывала на них с интересом и здоровалась при встрече. Рита собиралась ответить на это взаимностью, а заодно выяснить, видел ли кто-то в доме призраков до них с Валерой. Пока она, правда, понятия не имела, как это сделать, но надеялась во время разговора разобраться. Соседка открыла сразу, как будто дежурила у двери. «Соль закончилась, моя дорогая!» Широкой улыбкой, превращающей ее в морщинистое лицо в подобие засушенного яблока, она пригласила в квартиру и сразу быстро засеменила в сторону кухни. Из-за этого Рите не оставалось ничего другого, как снять туфли и пройти следом. «У молодых чаще всего соль заканчивается», — тем временем вещала соседка. «На плите сейчас суп? Нет? Хорошо, тогда хоть познакомимся. Меня Антониной Ивановной зовут, но все зовут Бабой Тоней, и ты так зови, хорошо? А меня Рита», — пролепетала Рита, пытаясь вставить хоть слово. «Маргарита, Маргаритка, красивое имя, цветочное», — решила Баба Тоня. Она сунула Рите в руку банку с солью, потом посадила ее на стул, и через пару минут у Риты во второй руке оказалась кружка с чаем, а на столе выставленные бублики. «А я так рада, что такие приятные молодые люди соседями стали. Мужчина такой серьезный, представительный, и ты красавица. А то Василий-то и не ходил никуда последние месяцы, не побалакать с ним было. А потом вообще завел моду спать ложиться пораньше. Я уже ему говорю, дурное дело днем спать, будто не знаешь. Но разве бабу Тоню кто-то слушает? Вот и помер, старый хрыч, земля ему пухом, господи».
А почему это днем спать нельзя? Растерялась Рита. Так дурное это дело. Повторила баба Тоня, перестав улыбаться. Она огляделась так, словно их кто-то мог подслушивать, отчего Рита почувствовала себя зябко и добавила шепотом. Кто спит днем, помереть может, смекаешь? Рита и думать забыла про призрака. Если баба Тоня не придумывала, а по ее лицу такого не скажешь, то все гораздо серьезнее. Или же их соседка сумасшедшая, и она, Рита, сейчас у нее на кухне. Варианты один другого хуже. Не понимаю. Честно призналась она. Это поверье такое? Вроде как нельзя спать под черными кипарисами, они могут свести с ума? Про кипарисы не знаю, врать не буду. Ответила баба Тоня без улыбки. А вот что чертовщина какая-то творится, и днем спать не следует, это правда. У нас и мамашки молодые с колясками днем гуляют, чтобы дети днем не спали. А то бывали случаи этого, синдрома внезапной смерти. Рита машинально коснулась живота. Детей у них с Валерой еще не было, и она пока не ждала. Но они об этом задумывались, и такая новость пугала ее куда сильнее, чем все призраки разом. Это вроде происходит само по себе. Пробормотала она, холодея от ужаса и представляя, что чувствовали матери, находя безжизненное тельце. Не могут понять от чего. Конечно, не могут. Зло ответила баба Тоня. Да только в нашем доме с момента заселения почти дюжина младенчиков скончилась, где столько разом бывало. Так что это как-то связано, и мы сразу новых жителей дома предупреждаем, если детные, и остальных только позже, так ведь дом хороший, крепкий. А вы тут давно живете? Рита решила, что подумает о странных совпадениях позже, дома, и обсудит с мужем, или не будет пугать его таким. Она пока не решила. Да, с самого начала, милая. Снова разулыбалась баба Тоня. Ты не смотри, что я старая, я бабка прогрессивная. Внуки мне квартиру эту решили купить, когда один котлован был. Посадили в интернет, сказали следить за строительством. Я и следила. В голосе ее звучала гордость, а Рита подумала, что со старостью баба Тоня погорячилась, и еще всех их переживет. С соседями заодно познакомилась. Продолжала рассказывать та. Василий тогда еще не такой дряхлый был и мнительностью не страдал. Мы иногда пересекались, когда перед домом гуляли. Это потом он таким странным стал. Слабоумие, наверное. А в чем оно выражалось? Осторожно поинтересовалась Рита. Мысленно она все еще была с несчастными матерями, что лишились тут детей. Не мог ли их убивать призрак? Если умирали только дети, тогда понятно, почему он их не тронул. С другой стороны, а как же этот Василий умер? Или он мог просто умереть? И это совсем не связано с детскими смертями? Может, он видел что-то странное? А ты почем так решила? Насторожилась баба Тоня. Даже чайник до опустевшей кружки не донесла и теперь пытливо разглядывала Риту поблекшими светлыми глазами. Да у меня у дяди слабоумие было. Вывернулась Рита. Он видел какого-то генерала на коне, прямо в квартире. Она врала и врала, почти сама веря в то, что говорит. Но внутри становилось все холоднее, словно она коснулась чего-то гадкого, от чего теперь будет не отмыться. А, понятно. Успокоилась баба Тоня. Тогда точно слабоумие. Василий тоже все про какого-то строителя говорил, который ему виделся. Я-то сначала на Белочку грешила, хоть он вроде и не пил. Но так он тоже бывает. Кажется, что не пьющий, а копнешь глубже. И она пригорюнилась, похоже, вспомнив что-то болезненное для себя. А Рита с трудом смогла удержать на лице слабую улыбку и не закричать. Так значит, это правда. И Василий видел призрака, а потом умер. Да только связано это или нет, как сейчас узнаешь? А я ему говорю, это Кондратьев к тебе является. Твоя квартира аккурат над тем местом расположена. Продолжила снова ожившая баба Тоня.
Рита насторожилась. Сначала ей показалось, что она неправильно расслышала, и баба Тоня имела в виду Кондратий или Кондратушку. Тетка самой Риты тоже говорила «Кондратий хватил». Чем тут лучше? Но явился. Кондратьев? Неудачно переспросила она. Ну да, было тут во время строительства. Нехотя ответила баба Тоня. Непонятная история, на форуме тоже писали. Да ты, бублик, кушай, кушай, чай вкусный с чабрецом. Тему соседка сменила до того неуклюже, что Рита поняла, вот оно. Что-то не так было с этим Кондратьевым. Как знать, может именно он появлялся в их коридоре и чего-то ждет. Скомканно попрощавшись со словоохотливой бабой Тоней и пообещав еще заходить, Рита пошла домой. Соль пришлось взять, иначе добродушная соседка не оставила бы ее в покое. Дома Риту встретил Валера с 2 телефонами в руках, своим и ее. «Ты куда без телефона-то сбежала?» С порога спросил он. «Я тебе звоню, а телефон на кухне остался. И ни записки, ничего. К соседке ходила». Рита потрясла баночкой в руке. «За солью». Муж хмыкнул, но комментировать это никак не стал. И на том спасибо. А то Рита совсем бы завралась. К счастью, Валера горел желанием поделиться своими новостями, а не слушать отговорки жены. «Я был прав!» Возбужденно произнес он, тыкая пальцем в стену, у которой они днем раньше увидели призрака. «Он появился минута в минуту в это время, понимаешь? Я специально в прошлом месяце засек, во сколько это случилось, и был прав. Да по нему часы сверять можно. Прикинь, у нас пунктуальный призрак!» Он рассмеялся, и Рита машинально улыбнулась, хотя ей это не показалось смешным. Она вспомнила, что пока была у соседки, стук, этот негромкий, но привязчивый стук прекратился ненадолго и пошел снова. «А стук прекратился одновременно с появлением призрака?» Спросила она мужа. Валера выглядел озадаченным. «Слушай, не заметил», признался он. «Надо будет проверить через месяц». «Через месяц 16-е выпадает на будни», заметила Рита, подавив в себя дрожь. Она ведь снова останется дома одна. Может, ей стоит выйти на работу на полный день и возвращаться одновременно с мужем? «Да, среда», отмахнулся Валера. «Но разве я не могу заскочить на обед? Что скажешь, родная?» «Хорошая мысль». Рита с облегчением рассмеялась. С мужем призрак ей не казался таким страшным, да и убедить себя в том, что он не опасен, было куда проще сейчас, когда она его не видела. Валера же был так поглощен своим исследованием, что совсем не собирался бояться. Вот и через месяц он радовался как ребенок, убедившись, что теория верна. Призрак появлялся как по часам, и в это же время прекратился стук, чтобы спустя короткий промежуток начаться снова. «Роскошно!» С набитым ртом произнес Валера, обнаружив, что на работу ему возвращаться через четверть часа, а он еще не поел. «Ждали просто квартиру, а получили с таким аттракционом! Да, немногие владельцы замков могут похвастаться призраком!» Рита чуть улыбнулась. Мысли с мужем у нее сходились, забавно. Но тут же скривилась, вспомнив, что не рассказала ему про то, что узнала от бабы Тони. «Я не уверена, что это какой-то уже безобидный жилец», призналась она. «Василий же умер». «Откуда ты знаешь имя хозяина?» Валера закашлялся, пришлось постучать его по спине, пока он не задышал ровно. Сотню раз он так давился из-за своей привычки говорить во время еды. И никогда Рита не пугалась так, как сейчас. Казалось, он и впрямь может умереть. «Соседка сказала», нехотя пояснила Рита, снова садясь на место. «Сказала, что он спал днем, а днем спать нельзя. Умирают. И призрак появляется днем. Вот и я подумала». «Не люблю старух», прервал ее мужчина. «Говорят, как бредят. И ты раньше не любила. Что изменилось?» «Я не говорила, что она старая», возмутилась Рита и нехотя добавила. «Хорошо, она старая, но я узнала, что Василий тоже видел призрака». «Разумеется, видел», согласился с ней Валера.
Это же не наш личный призрак. Но только в этом доме он жил около 20 лет, и только сейчас он умер. Тебе не кажется, что это слишком притянуто за уши? Он старый, его жена умерла еще раньше, и прежде, чем ты что-то скажешь, жена болела, так что призрак тут ни при чем. А дети, младенцы, которые спали в доме днем и умирали. Рита возразила не потому, что ей нравилось упорствовать в этой версии. Скорее наоборот, ей было необходимо, чтобы ее разубедили. И Валера ее не подвел. Призрак в нашей квартире, а дети в разных других. Он вышел в коридор и принялся шнуровать ботинки. Я не знаю, что там было, но куда приятнее свалить все на призрака или проклятие, чем искать причину. Он снова поднял голову от обуви и чмокнул подошедшую ближе Риту в лоб. «Если тебе так будет спокойнее, пусть наш ребенок спит на улице днем», – произнес он и подмигнул. «Только давай его сначала заведем». Рита смутилась и не нашла, что ответить, а Валера уже выскочил из квартиры. Его ботинки застучали по лестнице. До сих пор они говорили про детей только в одном ключе, что сначала надо встать на ноги, и лишь потом... Но у них своя квартира, работа. Может, пора уже и впрямь подумать о детях? За этими мыслями Рита на несколько недель позабыла о призраке и вспоминала лишь снова столкнувшись с ним в коридоре. Машинально отметив, что стук прекратился, она бочком просочилась мимо призрака на кухню, словно обходила живого человека. Через короткий промежуток времени призрак прошел в стену и исчез. Рита старалась незаметно следить за этим из кухни и выдохнула лишь после его исчезновения. Сев с ноутбуком, она снова его открыла и вбила фамилию Кондратьев. Поиск ее не порадовал, слишком много всего. Вроде бы и фамилия не самая популярная, и все равно столько разных Кондратьевых до утра искать. И она открыла закладку про их микрорайон. Что там говорила баба Тоня? Об этом писали? Что же, тогда она поищет. Искать ей пришлось долго, но Рита словно не замечала уходящего времени. Она рыскала по форуму, влезая в многочисленные темки, названия которых могли хоть как-то быть связаны с ее призраком. Удача улыбнулась ей на последней странице в теме под названием «Безопасность наших детей». Неизвестная под ником Фиалка возмущалась тем, что на территорию стройки может пройти любой, а ведь там так опасно. Даже рабочий сорвался с 3-го этажа и упал на торчащие снизу прутья арматуры. Рита вздрогнула, представив это. Гадкая смерть. А 3-й этаж? Они как раз живут на 3-м. В комментариях, как обычно, был разлад. Кто-то говорил, что стройка огорожена забором и есть сторож, а если 15-летний балбес Фиалки пролезает через выломленную им же и его друзьями дыру в заборе, то это уже проблемы Фиалки. Еще вопрос, чем они там занимаются? Другие требовали подробности трагедии и критично ужасались. Рита готова была примкнуть к ним, ей бы подробности не помешали. Какой-то форумчанин с ником FatTroll предлагал радоваться, что по старинным обычаям в котловане есть кровь и кости, значит дом стоять будет долго. Впрочем, его быстро забанили, и Рита постаралась забыть о его словах, вместо этого переходя по ссылкам, которые форумчане давали друг другу. Подробностей было немного, но на сайте местной газеты оказался некролог, к которому была прикреплена чуть мутноватая фотография. И теперь Рита не сомневалась, их призраком был именно он, Кондратьев Степан Ильич, 42 лет. Она собиралась вечером рассказать об этом Валере, но тот пришел не один. «Новоселье справлять некогда», – говорил Валера, разуваясь. «Вот через месяц у меня день рождения, на нем и гульнем». «Никита, привет!» Рита недолюбливала друга мужа за его высокомерие и постоянное подтрунивание над ней и порой самим Валерой, что мужу казалось лишь шутками. Рита предпочитала считать завуалированными оскорблениями. «Какими судьбами? Любовь моя, я хотел рассказать ему про нашего призрака!» Валера выглядел чуть смущенным, но смотрел с вызовом, и Рита смирилась. Ссориться с мужем на глазах его друга она не собиралась. «Но он же в 1/4 2 появляется, днем!» Тем не менее, заметила она.
Какой смысл сейчас приходить, если он будет уже только через месяц, к тому же? Она тут же устыдилась своей грубости, но муж не выглядел недовольным, да и Никита тоже. Он лишь прищурился и повернулся к другу. Ты жену подговорил, да? Ну признайся же, глупая шутка. Это не шутка. Что Риту бесило в Никите больше всего, это его твердая уверенность, что он знает все лучше других. И если он во что-то не верит, то этого попросту нет, и точка. Этот человек погиб на стройке нашего дома. Я видела фотографию в некрологе. Его звали Кондратьев Степан, отчество не помню. Она смутилась, обнаружив, что теперь оба мужчины смотрят на нее с недоверием. Наверное, он умер 1/4, и с тех пор появляется каждый месяц, в этот день, в одно и то же время. Ты меня разыгрываешь! Усмехнулся Никита и покровительственно похлопал Валеру по плечу. Смешно, да, каждый месяц, не в день смерти, а каждый месяц в один и тот же день, так? Ну да. Валера пожал плечами. А что тебе не нравится? То есть призрак у вас с календариком в кармане ходит? Фыркнул Никита. Или вы не помните про высокосный год? Если он реально в астрономическое время смерти появляется, то должен смещаться. Хотя бы в месяц, когда действительно умер. Не понимаете? Каждый год набирается 6 часов дополнительных. И если он не сдвигался во времени, то сейчас уже набежало... Сколько лет назад он умер? 22. Пробормотала Рита, обнаружив, что смотрят все на нее. Ну вот. Никита прищурился, подсчитывая в уме. Получается, день смерти должен сместиться на 5,5 дней, раз он раньше до этого не додумался. Ты бредишь, решительно произнесла Рита. От этих странных предложений у нее даже голова заболела. Да и логики слов Никиты она не понимала, а ее всегда раздражало, если она что-то не понимает. Я скорее поверю в призрака с календариком, чем вот в эти расчеты. А я скорее поверю в странное природное явление, завязанное на научно объяснимых фактах, чем в призрака, парировал Никита. Хотя лучше, если вы просто признаете, что придумали все это. Шутка не слишком забавная и начинает утомлять. 16-го сам увидишь. Буркнула Рита и отправилась на кухню. Ужин был неловким. Валера, похоже, был смущен то ли ее грубостью, то ли мрачным недоверием друга. Сам Никита молча ел с таким лицом, словно его заставили, хотя прекрасно знала, что готовит вкусно. «Спасибо, Рита, ты прекрасная хозяйка». Наконец открыл рот Никита. Рита только склонила голову, принимая благодарность. Она осталась на кухне, позволяя мужчинам поболтать вдвоем в комнате. Судя по оживившемуся разговору, тему с призраком они больше не поднимали. «Ничего», – думала Рита, остервенела, намывая тарелки так, что они начали поскрипывать в руках. «Вот придешь 16-го и сам убедишься, Фома неверующий». После посуды она принялась за полы и очнулась лишь когда Никита из коридора крикнул ей, что уходит. Она вышла в коридор, на ходу вытирая руки полотенцем и прислонилась к стене плечом. Плечо прошило холодом, отчего она отпрянула и с неверием уставилась на стену. Потом потрогала ее пальцем. Нормальная прохладная поверхность, ничего особенного. Счастье еще, что ее поведение не заметил Никита, а то вопросов было бы не избежать. А что она могла бы представить в качестве объяснений? Да ничего. «Вообще, у вас тут очень уютно». Одетый Никита стоял у дверей, но не торопился уходить. «Хорошая квартира и район неплохой. Стук, конечно, неприятный, словно бьющееся сердце или кровь в висках стучит. Поначалу даже голова от этого разболелась, поэтому я был немного резок. Прости, Рита». «Да ничего», – растерянно ответила она, только сейчас сообразив, что напоминал ей этот звук. И как теперь перестать об этом думать? Ее вполне устраивало считать, что это какой-то брак в трубах, не опасный, просто надоедливый. Вкупе же с призраком этот звук стал казаться зловещим. «Увидимся 16-го, я принесу тортик», – добавил Никита и вышел. Валера закрыл за другом дверь. «Прости, я не думал, что он настолько агрессивно это все воспримет», – признался он. «Вы так не ладите».
Ничего. Снова отмахнулась Рита, пытаясь заново перестать слышать этот звук. Никак не получалось. Стук, стук по стук, стук-стук. Билось в ее висках, и ей стало страшно. Что если это и есть ее собственное сердце? Ее кровь толчками движется по сосудам? И что тогда случится, когда этот стук прервется? У меня есть почти месяц для этого. Я снова научусь не слышать его. Решила для себя Рита и немного успокоилась. Ровно настолько, чтобы лечь спать. Заснуть ей удалось не скоро, но это было лучше, чем ничего. Просто лежать в постели с закрытыми глазами и слушать гулко постукивающее сердце. Ей почти удалось справиться с этим наваждением. Месяц – это довольно долго. Она снова перестала прислушиваться к навязчивому звуку, почти выкинула из головы призрака. Было сложно, но она справилась. К тому же, она поближе познакомилась с Антониной Ивановной. А уж бойкая баба Тоня перезнакомила ее с половиной подъезда. Некогда даже беспокоиться о призраках и внезапных смертях. К тому же, за время их жилья в доме не было ни одной. Может, никто не спал днем. Рита этого не знала, но она утешалась, чем могла. И все это казалось напрасным. Едва на пороге их квартиры возник Никита, она вспомнила обо всем. И о призраке, и о том, что одновременно с его появлением стук прекращается. «Ты вовремя!» А вот Валера был бодр, как всегда. «Проходи, он появляется точно как по часам, минута в минуту, четверть второго». «У него не только календарик, но и часы есть», – кисло ответил Никита, поглядывая на собственные. Не иначе, как куда-то торопился. «Ну давайте, жгите!» И при этом так пристально посмотрел на Риту, словно она должна была сейчас дернуть за веревочку и выкатить игрушечное привидение, или даже того хуже, сама перевоплотиться в призрака с помощью простыни. Рита скривилась и демонстративно села на приготовленный стул. Никите не осталось ничего другого, как присоединиться к ней. Валера же встал позади них и включил камеру на телефоне. «Попробую в этот раз сфотографировать», – пояснил он. «Скорее всего не получится, но если не попробую, буду как дурак». Никита только хмыкнул, но комментировать не стал. И на том спасибо. Минуты тянулись долго, и Никита то и дело поглядывал на часы. Вот и четверть второго. Рита не заметила, как вонзила ногти в ладони и напряглась в ожидании призрака. Но его не было. Она заглянула через плечо Никите и убедилась, но на часах уже было 20 минут. «У тебя правильно идут часы?» – спросила она. Никита демонстративно постучал по часам и посмотрел на друга. «Что скажешь, Валера?» – спросил он насмешливо. «Может, наконец признаешь, что шутка затянулась?» «Он должен быть здесь!» Муж выглядел растерянным, и Рите стало его жалко. Сама она была бы так рада поверить, что это было какое-то наваждение, одно на двоих, но этот стук, который снова начал отдаваться в ушах, не оставлял и шанса поверить в это. «Он был каждый раз в это время 16-го!» Никита зевнул. «Ладно, ребята, с вами хорошо, но мне надо идти. Увидимся на твоей вечеринке, да? Ты же пригласишь меня на день рождения?» Валера кивнул и добавил вслух. «Конечно, как обычно гуляем всю ночь. Кто отвалится раньше, тот слабак». Рита закатила глаза, пользуясь тем, что муж не видит. Когда они еще не были женаты, эти вечеринки ей тоже нравились, но толпа смутно знакомых людей, тусящих всю ночь с горячительным и закусками, оставляющая после себя пустые бутылки и грязную посуду, разве они не переросли все это? Впрочем, спорить она не собиралась. Это был его день рождения, и портить его было ниже ее достоинства. А компаний они отделаются потихоньку. Они уже бывали реже. За полгода в новой квартире тут побывал только Никита. А уж когда родится ребенок... Рита положила руку на живот. Задержка была всего несколько дней, но ко дню рождения мужа она будет знать наверняка. Будет ему еще один подарок. До дня рождения Валеры оставалось меньше недели, так что она полностью ушла в подготовку вечеринки. И снова смогла спокойно спать, не слыша стука. Она как-то раз возвращалась домой с полными сумками,
Не звать же Валеру помогать готовить сюрприз ему самому. Как ее остановила баба Тоня. Что-то не так. Без обычного града из подробностей своей жизни и всех маломальских знакомых Рите соседей произнесла баба Тоня. Милая, ты не знаешь, может случилось что? Чувствую себя странно последние дни. Мы каким-то неизвестным способом успокоили призрака, только сами не знаем как, а в остальном никаких изменений. Хотелось сказать Рите, но она промолчала. Разумеется. Только криво улыбнулась, помотала головой и взглядом указала на сумки. Тяжелые. Прости, прости. Спохватилась баба Тоня и снова заулыбалась, как обычно. Праздник у вас, да? Гости будут? Мы постараемся не шуметь. Улыбнулась в ответ Рита. День рождения мужа. Не буду мешать, готовься. Баба Тоня погладила сухонькой ладонью по ее плечу и скрылась в своей квартире. Рита понятия не имела, что видит ее в последний раз живой. Зато она зря опасалась за вечеринку. Похоже, выросли не только они с Валерой. Не все смогли прийти, еще меньше смогло остаться до позднего вечера, и почти никто не собирался напиваться и горланить песни или плевать с балкона кто дальше. Вместо этого они вместе смотрели какой-то недавно вышедший фильм с ноутбука, да подтрунивали над именинником, который уже клевал носом, хотя на часах еще не было и 12. Старая шутка, она появилась раньше Риты. Валера больше всех кричал на каждой вечеринке, что досидит до утра, но засыпал раньше остальных. Сколько раз ему рисовали разные похабности на лице из-за этого, и не счесть. Оставалось надеяться, что они хотя бы вспомнят, что он именинник, и используют помаду или зубную пасту, а не перманентный маркер. Он все-таки задремал в неудобной позе, сидя на собранном диване, и Рита аккуратно втиснула между ним и подоконником подушку. Никто не засмеялся. Они, похоже, и впрямь выросли. Рита вздохнула. Первые гости пришли раньше Валеры, и она постеснялась при них делиться новостью. А сейчас оставалось дождаться утра. Будет уже не совсем подарок на день рождения, но тоже неплохо. Она оглядела комнату и сообразила, что тарелки стоит отнести на кухню и принести еще бутербродов. Кто-то из друзей Валеры включил следующий фильм. Из оставшихся никто уходить не собирался. Рита вышла в коридор с целой стопкой пластиковых тарелок с объедками. Хорошая была идея, и мыть меньше, и носить легче. Просто выбросить в мусорный пакет и забыть. Рита нарезала полную тарелку бутербродов и собиралась вернуться в комнату, когда в коридоре столкнулась с Никитой. Вообразив, что туалет занят, а Никита ждет, когда он освободится, она поспешила было пройти мимо, но Никита поймал ее за локоть. «Не торопись», – шепнул он ей. «Давай проверим». «Проверим что?» Не поняла Рита, но холод уже прошил позвоночник, словно он знал наверняка. «Минута осталась», – не глядя на нее, ответил Никита. «Это должно случиться здесь, так?» Рита все еще силилась не понять. «Призрак», – неторопливо повторил Никита. Глаза его возбужденно блестели. «Я же знаю тебя, Рита. Ты никогда не стала бы так шутить. И уж точно не надо мной. Так шутят с друзьями, а ты меня едва терпишь». «Это не так», – вяло попыталась оспорить Рита, но Никита резко дернул руку, заставляя ее замолчать. «Неважно», – мягко произнес он. «Я посчитал точнее, и знаешь, если призрак и впрямь решил нагнать то время, что он потерял за 22 года, то он придет через раз, два, сейчас». Рита вздрогнула, как в первый раз, когда перед ней возник призрак. И все стихло. Всего лишь пропал стук, но Рите показалось, словно она оглохла. И даже из комнаты не доносилось ни звука. Или ей так казалось. «Отлично». Никита жадно смотрел на призрака, тот же глядел так же недобро, как и до этого на Риту с Валерой. «Такой удачи я не ждал. Нужная квартира. Вот это да!» Рита уже ничего не понимала, ей стало холодно, очень холодно, а в животе наоборот разгорался жар, словно она проглотила обжигающий горячий камень.
Он тянул вниз, опускаясь куда ниже желудка. Призрак исчез, а Никита повернулся к Рите. Его рот кривился в глумливой ухмылке. «Интересно, в доме кто-то умер?» – спросил он. «Я очень тщательно прочесал. По всему выходило, что в основном умирающие днем переставали дышать между часом и 2. Но мне не помешала бы нормальная проверка. Очень удачно». Рита молча смотрела на него. Она не могла поверить в то, что слышала. Но разве не Никита помогал Валере с поиском квартиры? Она предпочла это забыть и засунула подальше в памяти. Как удобно! Все складывалось в голове так быстро, что она едва не забывала дышать, и только тупая боль в животе заставляла ее оставаться в сознании. «Ты очень помогла». Никита продолжал пожирать ее взглядом. «Я и не надеялся подобраться так близко. Если бы ты не рассказала Валерке о призраке, как же повезло, что он в этой квартире, да?» Рита не слушала его больше. Она поняла, что хоть стук возобновился, он звучал словно иначе. И дом давил на нее. В каждой квартире многоэтажки, в котором спали люди, теперь была смерть. Она уронила тарелку с бутербродами и даже не посмотрела на них. Шаг, еще один. В трусах противно хлюпала, но Рита не обращала внимания ни на это, ни на тупую боль, ни на продолжающего рассказывать о своих расчетах Никиту. Она должна была добраться до комнаты. Может, смех и болтовня за просмотром фильма разбудили Валеру? Может, он не успел заснуть? Она на негнущихся ногах добрела до мужа и коснулась его шеи, еле теплой и неподвижной. Перед глазами все растекалось, и ей пришлось моргнуть, чтобы снова видеть четко. Слезы скатились по щекам. Рита неуклюже упала на колени перед диваном и начала трясти мужа. Бессмысленно. Но она не могла остановиться. «У тебя кровь на юбке!» Окликнул ее кто-то из друзей, но она даже не повернулась, продолжая остервенело трясти мертвое тело. «Наверное, он тоже спал». Шепот над ухом на мгновение привел ее в чувство. Она схватилась за живот и уставилась на растекающееся под ней пятно, а потом повернула к стоящему за ее спиной Никитой. Его глаза, она видела их раньше, это были не глаза Никиты. Пусть он не любил ее, но он был другом его Валеры, и все эти расчеты, о которых он говорил, это было слишком умно даже для него. И теперь он смотрел на нее бледными, недобрыми глазами Кондратьева. «Кондратьев Степан Ильич!» Услужливо подбросила ей память. 42 лет от роду. Рита коснулась пальцами липкой густой крови. На улице завыла сирена, приехала по вызову кого-то из друзей. Или выжившие в других квартирах заметили что-то. Она не знала, сколько их осталось. 10? 2? Призрак, обретший плоть, продолжал глумливо ухмыляться ей, и Рита не выдержала. Она закрыла глаза, крепче вцепилась в остывающее тело мужа. По дому разнесся полный боли крик. Вот так вот, друзья, кажется, строишь будущее. Жена, дети, наконец-то купили квартиру, и раз, все, вы больше не существуете. Очень печально. Надеюсь, вам история понравилась, и мы, как и всегда, с вами не прощаемся. Услышимся в следующей интересной истории.